привет! С вами телестудия «Товарищ» и я, Миша Бахчев. Сегодня в нашем эфире лучшие номера отборочного тура всероссийского конкурса юных талантов «Синяя птица». Помогут нам выбрать эти номера члены экспертного совета. Руководитель вокальной студии «МИГ» Дворца детского и юношеского творчества Ирина Валерьевна Жданова. Художественный руководитель музыкального театра «Задумка», заслуженный работник культуры Елена Геннадьевна Колотовкина. Председатель экспертного совета, заслуженный артист России, председатель Самарского отделения Союза театральных деятелей России Владимир Александрович Гальченко. А поддерживать наших юных конкурсантов будут юнкоры телестудии «Товарищ». А у нас в соседней студии мой коллега Илья Драгон. Привет, как тебя зовут? Откуда ты приехал? Здравствуйте, меня зовут Абдуллаев Интигам, я из города Тольятти. Вот ты сейчас выступаешь первым. Скажи, как у тебя вообще настрой? Ты готов? Конечно. Ну что ж, тогда я тебе желаю удачи. Иди побеждай. Привет, Интигам. Расскажи, пожалуйста, что ты сегодня исполняешь? Я исполняю итальянскую песню «Джамайка». Отлично. Мы все желаем тебе удачи. Giamaica, quando mi sembrava di bruciare sotto il tuo bel sole ardente, sai che mi potevo dissettare presso l'acqua di una fonte, ma come potrò dissettare l'arzura di questo mio cuore che dalla passione d'amore sento bruciare? Giamaica, t'ho lasciato un giorno per sfuggire alla sua bocca inaridita. Oggi tu mi vedi ritornare come un'anima pentita. Quel volto di mistica donna, quegli occhi di finta Madonna, che tutti tradisci ed inganna, non so scordar. Giamaica, sotto il tuo bel cielo tropicale voglio vivere e morire. Giamaica, Giamaica, Ну что ж, а я передаю слово нашему экспертному совету. Интигам, спасибо тебе огромное за выступление. Первому участнику, наверное, очень сложно начинать конкурсную программу, но ты справился с волнением, показал свой талант, и спасибо тебе огромное. Пусть «Синяя птица» будет началом твоего творческого пути. Ну что ж, а в соседней студии уже готовится следующий участник. Привет, как тебя зовут? Сколько тебе лет и откуда ты к нам приехала? Здравствуйте, меня зовут Александра Канаева, мне 7 лет, и я из города Новокуйбышевск. Ты так сегодня красиво, интересно выглядишь. Скажи, это как-то связано с твоим номером? Очень хорошо связано. Ну слушай, ты сегодня так креативно выглядишь, я думаю, тебе это сегодня очень поможет, и ты сразишь наповал всех в зале. Удачи! Спасибо. Здравствуй, Саша, ты сегодня такая красавица. Расскажи нам, пожалуйста, о своем номере. Я исполню в деревне Ёжики. Это очень русский народный номер. Ощетинился, как ёж, лес на островке. Вниз уходит лесовоз по реке. У серебряной воды
сосен стройные ряды, да деревня на бугоре, в деревне шики, да на заваленке, в потертых валенках старичок сидит, а по дороженьке, да на свидание добрый молодец спешит. Вспоминает нынче дед юные года, как он с девушкой гулял у пруда, как на тройке удалой он с невестой молодой всю деревню проскакал. В деревне шики, да на заваленке, в потертых валенках старичок сидит, а по дороженьке, да на свидание красная девица спешит. Ух, он горышко зелья выпил тоже всласть, жизнь, как бурная река, пронеслась. На полях туман, как дым, хорошо быть молодым. Эх, юной жизни только раз. В деревне ящики, да на заваленке, в потертых валенках старичок сидит, а по дороженьке, да на свидание чья-то молодость спешит. Старичок сидит, а по дороженьке, да на свидание чья-то молодость спешит. Ты большой молодец, ты видишь, как тебя целая студия приветствует. Давайте еще раз поддержим. А расскажи, пожалуйста, пение — это единственное, чем ты увлекаешься? Или ты, может быть, еще увлекаешься танцами? Потому что сейчас было просто потрясающее исполнение. Я увлекаюсь бальными танцами, вокалом, английским и плаванием. Какая ты молодец. Спасибо тебе большое. Давайте послушаем мнение экспертного совета. Сашенька, ты такая умница, от тебя исходит столько энергии положительной. Ты прям как солнышко яркое. Всех нас тут зажгла, озарила. Большое тебе за это спасибо. И даже не смутилась, когда там запуталась в шнуре, забыла тексты. Молодец, как настоящий боец, как настоящий артист, продолжила так же ярко свое выступление. Молодец, успехов тебе. Спасибо тебе большое. А в соседней студии уже готовится следующий участник. Привет, как тебя зовут? Откуда ты приехала? Привет, меня зовут Таня Биланова, я из города Самары, и мне 15 лет. Скажи, это твой первый конкурс? Нет, это не первый мой конкурс. А вообще сложно на таких конкурсах выступать? Ну, присутствует волнение, но с каждым разом его все меньше и меньше. Ну что ж, успехов и удачи. Привет, Таня. Расскажи, чем ты сегодня хочешь удивлять наших членов жюри? Я хочу спеть песню, которая называется «Твоя земля». Молодец, Таня. Удачи тебе. Мы болеем за тебя. Спасибо. Если звезды освещают тебе путь, все плохое позади оставь, забудь. В мире так много суеты, остановить можешь ты и твои мечты. Мы сотни тем, стихов и сказок позабыли нас совсем. Летать в воздах мы разучились перемен. В сердце пойми себя и в душу загляни, с улыбкой верю я. Мы каждый золотая рыбка, вся земля.
твоя. Слезы сердце ослепит мой свет в глазах. Все ответы нам даны на небесах. Чтобы сказали нет войне, песню оставим на земле. Только верь ты мне. Мы сотни тем стихов и сказок позабыли нас совсем. Летать во снах мы разучились перемен. В сердце пойми себя и в душу загляни, с улыбкой верю я. Мы каждый золотая рыбка, вся земля. Может быть твоя. Твоя. Пойми себя и в душу загляни, с улыбкой верю я. Мы каждый золотая рыбка, вся земля. Может быть твоя. Спасибо. Татьяна, благодарим тебя за выступление и спасибо, что вы взяли такую красивую песню «Твоя земля». Успехов тебе, удачи в «Синей птице». А у нас в соседней студии мой коллега Илья Драгон с новым участником. Привет, откуда ты приехала и как тебя зовут? Привет, меня зовут Гудальна Валерия, я из города Самара. Скажи, что ты будешь сегодня показывать? Сегодня я буду петь песню группы «Мельница. Река». Скажи, а ты занимаешься еще чем-то помимо вокала? Инструмент фортепиано. Ну что ж, тогда я тебе желаю удачи и в фортепиано, и в вокале. Я надеюсь, у тебя все получится. Главное, старайся. Лера, ты, наверное, очень долго выбирала песню для своего выступления. Расскажи, пожалуйста, как же ты ее все-таки выбрала? Я взяла эту песню, потому что она мне очень нравится, и она очень светлая, и ближе к народному стилю. Я желаю тебе удачного выступления. Спасибо большое. Быть бы мне деревом на берегу реки, стужею северной корни мои крепки, горечью горькой листва на моих руках. Выпью глотком одним воду твою, река. Река, река далеко до моря, река, река звала за собой. Расскажешь, как добраться до воли, ведь ты, река, звала за собой меня. Быть бы мне птицею в волнах на небеси, звонкой зорницею вешней бессонницы, как расплескала бы перьями пестрыми воды леталые мимо овес травы. Река, река далеко до моря, река, река звала за собою. Расскажешь, как добраться до воли, ведь ты, река, звала за собою меня. Река далеко до моря, река, река звала за собою. Расскажешь, как добраться до воли, ведь ты, река, звала за собою меня.
А я передаю слово нашему экспертному совету. Спасибо, Лера, большое за выступление. И хочется пожелать на будущее подбирать удобную тональность, чтобы твой голос мог звучать и в нижнем регистре, и в верхнем одинаково. И более эмоционально раскрывать и подавать песню. Спасибо. Удачи тебе, Лерочка. А мы с вами встречаем следующего участника. Привет, как тебя зовут и откуда ты приехал? Привет, меня зовут Ивлев Сережа. Я приехал, я из Самары. Мне 11 лет. Скажи, я вижу то, что ты с баяном, а ты сегодня, наверное, будешь играть классическое произведение? Нет, я буду играть эстрадное произведение. Скажи, ну а вообще пальцами бегать по этим клавишам, кнопочкам сложно? Они у тебя болят? Нет, ничуть. А долго ты готовился к конкурсу? Я и к другим конкурсам готовлюсь, поэтому так... Ну что ж, удачи тогда тебе и на других конкурсах, и на нашем. Давай, пожму тебе руку. Ничего не бойся. Удачи. Спасибо. Привет, Сережа. Расскажи нам, пожалуйста, какое произведение ты сегодня хочешь нам сыграть? Я буду играть эстрадное произведение А какое именно? Александра Куклина «Волшебный фаэтон». Мы все желаем тебе удачи и все болеем за тебя. Надо сказать, очень интересное исполнение эстрадной песни. И лично мне очень понравилось. А что по этому поводу скажет наш экспертный совет? Спасибо, Сережа. Наша Самара славится школой исполнения игры на баяне. И хочется пожелать тебе новых успехов. Всегда приятно видеть новых молодых артистов. Единственное пожелание – не сдерживай себя, будь таким же эмоциональным внешне, как ты играешь на баяне. Всегда приятно видеть такое довольно интересное, красивое лицо артиста. Ты очень выразительно играешь, хочешь, чтобы ты так же выразительно и смотрелся на сцене. Бери пример Сергея Войтенко. Успехов тебе. Спасибо. Удачи тебе. А мы с вами встречаем следующего участника. Привет, как тебя зовут, сколько тебе лет и откуда ты к нам пришла на конкурс? Привет, меня зовут Подобульна Катя, мне 16 лет, и я из города Самара. Скажи, это у тебя первый конкурс? Ой, нет, далеко не первый конкурс на самом деле. А тебе вообще страшно выходить на сцену, даже несмотря на то, что это у тебя уже не первый конкурс? Конечно, страшно. Я сейчас стою, трясусь здесь, но волнение всегда присутствует, и оно даже хорошо, что есть, потому что всегда думаешь, что тебе делать дальше, и все делаешь осознанно. Ну что, расскажешь мне вообще, что ты будешь исполнять?
и я буду исполнять свою любимую эстрадную песню. Ну что ж, тогда я тебе желаю удачи. Давай, иди на сцену и зажигай. Спасибо большое. Встречаем Екатерину! Здравствуй, Катя. Расскажи нам, пожалуйста, что ты сегодня исполняешь? Здравствуйте, я сегодня исполню песню из репертуара Натальи Подольской, называется «Одна». Ну, однажды при нашей первой встрече я уже сказал то, что это настоящая звезда, поэтому мы все желаем тебе удачи и прекрасного выступления. Спасибо большое. Под окном деревце стоит, к небу тянет руки ветки, так и я к милому да без сил, а душа птицы в клетке долго ли, коротко все ждала, чем сказка кончится всем богам. Молилась я, чтоб забыть, но снова вспомнится одна сейчас и с тобой одна. Ночи все, как нить бессонная, ничего не хочу менять. Знаешь, я птица вольная. Молоком утренний туман заселил ко мне дорогу, и каких не был ты верь и стран забывай. Все понемногу, долго ли, коротко все ждала, чем сказка кончится всем богам. Молилась я, чтоб забыть, но снова вспомнится одна сейчас и с тобой одна. Ночи все, как нить бессонная, ничего не хочу менять. Знаешь, я птица вольная. Спасибо, Катя, ты подарила нам такой большой заряд энергии. Я думаю, то, что все со мной согласны. Спасибо большое. И я предоставляю слово нашему экспертному совету. Катюш, спасибо огромное за выступление. Ну, чувствуется, что у тебя уже есть сценический опыт достаточный, потому что ты уверенно держишься на сцене, эмоционально подаешь музыку. Хотя вот песня у тебя называется «Одна», но знаешь, ты такая красотка, что это точно песня не про тебя. И мы тебе от всей души желаем дальнейших успехов. Спасибо огромное. Спасибо, Катя, удачи тебе. А мы с вами ожидаем следующего участника. Привет. Как тебя зовут? Сколько тебе лет? Меня зовут Аглая, и мне 8 лет. Скажи, а что ты сегодня будешь показывать нашим экспертам?
Я буду показывать академический вокал и неаполитанскую народную песню. Скажи, сейчас в основном в моде эстрадные песни, и академический вокал можно встретить редко. Но тебе это как-то мешает? Или наоборот, тебе становится еще интереснее петь? Мне становится еще интереснее петь. Ну что ж, я очень люблю академический вокал, и поэтому желаю тебе удачи. Ты очень оригинальная, и я думаю, у тебя все получится. Спасибо. Здравствуй. Здравствуйте. Расскажи, пожалуйста, почему ты решила выбрать именно такой номер? Потому что мне очень нравится академический вокал, и мне очень нравятся итальянские песни. Отлично. А мы все желаем тебе удачи, и каждый из нас тебя поддерживает. Sera getta la marina per trovare un'ammorrata. Gianca rosa graziata, vado proprio per scialla. Tiritomba, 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 leli, ole, ole, ole. Tiritomba, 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 la riava. De carrera scappazzero, a così da cielo botte. Ma la bella giorno e notte, se ben scure mi starà. Tiritomba, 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 leli, ole, ole, ole. Tiritomba, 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 la riava. Tiritomba, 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 leli, ole, ole, ole. Tiritomba, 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 la riava. Что ж, одно удовольствие было слушать тебя, твое исполнение. Это был просто потрясающий номер, и я думаю, что один из самых интересных. А что же скажет экспертный совет? Аглая, большая молодец ты, что берешь такой сложный жанр. И поскольку ты находишься только в начале пути творческого, да, мы тебе желаем и в дальнейшем совершенствовать и оттачивать свое академическое вокальное мастерство. И отдельное спасибо за живой аккомпанемент. Спасибо. На этом на сегодня все. Продолжение смотрите в следующей программе. А с вами была телестудия «Товарищ» и я, ее ведущий Миша Бахчев. Пока-пока.